Батальон э, осуществляет здесь у нас охрану и оборону рубежей. Сами военнослужащие где-то процентов на 60, э, которые раньше или ну, не служили, или служили очень давно. Э, состав батальона очень такой разнообразный. У нас начиная от людей, которые работали в сельском хозяйстве, и заканчивая, у нас есть два кандидата наук, один профессор, очень много бизнесменов, которые оставили на время свою деятельность. Очень много инженеров, специалистов, ЭВМщиков, ну, специалистов со всех области, областей. Очень много бывших военнослужащих, пенсионеров которые уже на пенсии отслужили а там 20-25 лет и пришли в батальон. Здесь находимся добровольно и защищаем нашу землю. Ночью. Вот Зачем вы знаете, я, я добровольно пришел. У нас 70-80% добровольцев. Хотя тут нет таких километров. Для вот, вот, понимаете, вот здесь Зайцево, есть населенный пункт, от нас 4 километрах тоже. Они там периодически возникают, пропадают. Есть населенный пункт, но никем не заняты. То есть они там периодически возникают, пропадают. Вот, Лазят они здесь ночью тоже, собственно, ну, не каждую ночь, но периодически мы их отслеживаем. То в том месте, то в том месте. То есть сказать, что до них далеко не скажешь. Вот они где-то рядышком здесь. Михалыч, сюда. В передмісті горлівки украинские военные в на до позиции сепаратистов. За цією будівлею уже начинается їхні позиция. Обстрел был, так сказать, стрелковый бой, и после этого обстрел между нашими постами, вот как бы выдвигались они э, ну, народное ополчение, это сепаратисты выдвигались с железки с депо двигались. В нашем направлении там стрелковое оружие пулемет 762 ну плотная стрелкотня достаточно была тут вот эта территория раньше была спокойная сейчас в последнее время сюда ну как бы выходишь еще нету привычки того что это опасная территория хотя здесь уже свистит и свистит неплохо изредка снайпер работает по первому соответственно этот сектор у него тоже просматривается планы такие есть Ну, это не норма, это просто у нас хороший блиндаж, собственно говоря. Ну, еще не совсем до конца закончили, это мы строили крайнюю очередь. Ну, здесь живут так, в этом блиндаже. Это вот здесь вот вы спите, да? Ну, не мы, да, здесь спит. Здесь спят у меня просто люди. Я в несколько другом блиндаже живу. Похуже качеством.